Я за месяц похудела на 10 килограмм. Я очень довольна, я очень себя хорошо чувствую. У меня ушли боли в коленях, у меня щитовидка не беспокоит. Храп ушел. И все благодаря вот этим продуктам. Я их нашла. Я их долго искала, я их нашла. Success Day не заменяет завтрак, а Success Night не заменяет ужин.